Это программа «Фигура речи» и с вами я, Марк Скрипка. Вокзал, несгораемый ящик, разлук моих встреч и разлук, испытанный друг и указчик, начать не исчислить заслуг. Бывала вся жизнь моя в шарфе, лишь подан к посадке состав, и пышут намордники гарпий, парами глаза нам заслав. Бывало, лишь рядом усядусь, и крышка приник и отник. Прощай же, пора, моя радость, я спрыгну сейчас, проводник. Бывало, раздвинется запад в маневрах ненасти и шпал, и примется хлопьями цапать, чтоб под буфера не попал. И глохнет свисток повторенный, а издали вторит другой, и поезд метет по перронам глухой многогорбой пургой, и вот уже сумерком нефтерпь, и вот уж за дымом вослед срываются поле и ветер, о, быть бы и мне в их числе. Февраль, достать чернил и плакать, писать о феврале навзрыд, пока грохочущая слякоть весною черною горит. Достать пролетку за 6 гривен через благовест, через клик колес, перенестись туда, где ливень еще шумней чернил и слез, где, как обугленные груши, с деревьев тысячи грачей сорвутся в лужи и обрушат сухую грусть на дно очей. Под ней проталины чернеют, и ветер криками изрыт, и чем случайней, тем вернее слагаются стихи навзрыд. Февраль, достать чернил и плакать, писать о феврале навзрыд, пока грохочущая слякоть весною черною горит. Февраль, достать чернил и плакать, писать о феврале навзрыд, пока грохочущая слякоть весною черною. Я был разбужен с позаранку щелчком оконного стекла, размокшей каменной баранкой в воде Венеция плыла. Все было тихо, и однако во сне я слышал крик, и он, подобием смолкнувшего знака, еще тревожил небосклон. Он вис трезубцем скорпиона над гладью стихших мандолин, и женщиной оскорбленной, быть может, издан был вдали. Теперь он стих, и черной вилкой торчал почеренок во мгле. Большой канал с косой ухмылкой оглядывался, как беглец. Туда голодные, противясь,
шли волны шлёндая с тоски, и гондолы рубили привязь, точа пристань тесаки, вдали за лодочной стоянкой в остатках сна рождалась явь. Венеция венецианкой бросалась с набережных вплавь. Мне снилась осень в полусвете стекол. Друзья, и ты в их шутовской гурьбе, и как с небес добывший крови сокол спускалось сердце на руку к тебе. Но время шло, и старилось, и глохло, и паволокой рамы серебря заря из сада обдавала стекла кровавыми слезами сентября. Но время шло и старилось, и рыхлый, как лед, трещал и таял кресел шелк. Вдруг громкая запнулась ты и стихла, и сон, как отзвук колокола, смолк. Я пробудился, был как осень темен рассвет, и ветер, удаляясь, нес, как завозом бегущий дождь соломин, гряду бегущих по небу берез. Сажают вторую пулю или бьют на пари по свечке, так этот раскат берегов и улиц Петром разряжен без осечки. О, как он велик был, как сеткой конвульсий покрылись железные щеки, когда на Петровы глаза навернулись, слезя их заливы высоке. И горлу балтийские волны, как комья, тоски подкатили, когда им забвенье владело, когда он знакомил с империей царства край с краем. Нет времени у вдохновенья, болото, земля ли, или море, или лужа, мне здесь сновиденье явилось, и счеты сведу с ним сейчас же и тут же. Он тучами был, как делами завален, в ненастье натянутый парус чертежной щетиною стаг отовален, врезалась царская ярость. В дверях над Невой, на часах гайдуками, века пожирая, стояли шпалеры бессонниц в горячечном гаме рубанков, снастей и пищалей. И знали, не будет приема ни мамок, ни дядек, ни бар, ни холопей, пока у него на чертежный подрамок надеты таежные топи. Волны толкутся, мостки для ходьбы, облачно, небо над буем, залитым мутью, мешает с толченым графитом узких свистков паровые клубы. Пасмурный день растерял катера, снасти крепки, как раскуренный кнастер, дегтем и доками пахнет ненастье, и огурцами баркасов кора. С мартовской тучи летят паруса, надкость мокрыми хлопьями вслякоть, тают в каналах балтийского шлака, —
тлеют по черным следам колеса. Облачно щелкает лодочный блок, пристани бьют в ледяные ладоши, гулко булыжник обрушивши, лошадь глухо въезжает на мокрый песок. Волосы встали дыбом над дымной бледной Невой. Кто ты, о кто ты, кто бы ты ни был, город, вымысел твой. Улицы рвутся, как мысли гавани, черной рекой манифестов. Нет, и в могиле глухой, и в саване ты не нашел себе места. Волн наводненья не сдержишь сваями, речь их, как кисти слепых повитух. Это ведь бредишь ты, невменяемый, быстро бормочешь вслух. На тротуарах из толку, стеклом и солнцем пополам, зимой открою потолку и дам читать сырым углам. Задекламирует чердак с поклоном рамам и зиме, к карнизам прянет чехарда чудачеств, бедствий и замет. Буран не месяц будет месть, концы начало заметет, внезапно вспомню, солнце есть, увижу — свет давно не тот. Голчонком глянет Рождество, и разгулявшийся денек откроет много из того, что мне и милой невдомек. В кашне, ладонью заслонясь, сквозь фортку крикну детворе: «Какое, милое, у нас тысячелетие на дворе!» Кто тропку к двери протарил, к дыре, засыпанной крупой, пока я с Байроном курил, пока я пил с Эдгаром По, пока в Дарьял, как к другу вхож, как в ад, в Цейхгаус и в Арсенал, я жизнь, как Лермонтова дрожь, как губы в вермут окунал. Как всякий факт на всяком бланке, так все дознания хороши, а в вакханалиях изнанки нескучного любой души. Он тоже сад, в нем тоже скучен набор уставших цвесть пород, он тоже, как и сад, нескучен от набережной до ворот. И окуная парк за старой беседкою в заглохший пруд, похож и он на тень гитары, с которой, тешись, струны рвут. Мне по душе строптивый норов,
артиста в силе. Он отвык от фраз и прячется от взоров, и собственных стыдится книг. Но всем известен этот облик, он миг для пряток прозевал. Назад не повернуть оглобли, хотя бы затаясь в подвал. Судьбы под землю не заямить, как быть. Неясное сперва при жизни переходит в память, его признавшая молва. Но кто же он? На какой арене стяжал он поздний опыт свой? С кем протекли его боренья? С самим собой, с самим собой. Как поселенье на Гольфштреме, он создан весь земным теплом. В его залив вкатило время все, что ушло за волнолом. Он жаждал воли и покоя, а годы шли примерно так, как облака над мастерскою, где горбился его верстак. Корыто и ушаты, не складится с утра, дождливые закаты, сырые вечера, проглоченные слезы во вздохах темноты и зовы паровоза с 16-й версты, и ранние потемки в саду и на дворе, и мелкие поломки, и все, как в сентябре. А днем простор осенний пронизывает вой тоскою глашенья с погоста за рекой, когда рыдание вдовье относит за бугор, я с нею всею кровью и вижу смерть в упор. Я вижу из передней в окно, как всякий год, своей поры последней, отсроченный приход, пути себе расчистив на жизнь мою с холма, сквозь желтый ужас листьев уставилась зима. Открыли дверь, и в кухню паром вкатился воздух со двора, и все мгновенно стало старым, как в детстве, в те же вечера. Сухая тихая погода, на улице шагах в пяти стоит, стыдясь, зима у входа, и не решается войти.
Зима, и все опять впервые. В седые дали ноября уходят ветлы, как слепые, без палки и поводыря. Во льду река и мерзлый тальник, а поперек на голый лед, как зеркало на подзеркальник, поставлен черный небосвод. Пред ним стоит на перекрестке, который полу занесло, береза со звездой в прическе, и смотрится в его стекло. Она подозревает втайне, что чудесами в решете полна зима на даче крайней, как у нее на высоте. Гул затих, я вышел на подмостки, прислонясь к дверному косяку. Я ловлю в далеком отголоске, что случится на моем веку. На меня наставлен сумрак ночи, тысячу биноклей на оси. Если только можно, Ава, Отче, чашу эту мимо пронеси. Я люблю твой замысел упрямый и играть согласен эту роль, но сейчас идет другая драма, и на этот раз меня уволь. Но продуман распорядок действий, и неотвратим конец пути. Я один, все тонет в фарисействе, жизнь прожить, не поле перейти. Всей земле, во все пределы. Свеча горела на столе, свеча горела. Как летом роем мошкара летит на пламя. Слетались хлопья со двора к оконной раме. Метель лепила на стекле кружки и стрелы. Свеча горела на столе, свеча горело, на озаренный потолок ложились тени, скрещение рук, скрещение ног, судьбы скрещения, и падали два башмачка со стуком на пол, и воск слезами с ночника на платье капал, и все терялось в снежной мгле, седой и белой, свеча горела на столе, свеча горело, на свечку дуло из угла, и жар соблазна вздымал, как ангел, два крыла крестообразно. Мило весь месяц в феврале, и то и дело свеча горела
на столе свеча горела. Засыпет снег дороги, завалит скаты крыш, пойду размять я ноги, за дверью ты стоишь, одна в пальто осеннем, без шляпы, без калош, ты борешься с волнением, и мокрый снег жуешь. Деревья и ограды уходят вдаль, во мглу, одна средь снегопада стоишь ты на углу. Течет вода с косынки, за рукава, в обшлаг, и каплями росинки сверкают в волосах, и прядью белокурой озарены лицо, косынка и фигура, и это пальтецо. Снег на ресницах влажен, в твоих глазах тоска, и весь твой облик слажен из одного куска. Как будто бы железом, обмокнутым в сурьму, тебя вели нарезом по сердцу моему, и в нем навек засело смирение этих черт, и оттого нет дела, что свет жестокосерд, и оттого двоится вся эта ночь в снегу, и провести границы меж нас я не могу. Но кто мы и откуда, когда от всех тех лет остались пересуды, а нас на свете нет. Город, зимнее небо, тьма, пролеты ворот. У Бориса и Глеба свет и служба идет. Лбы молящихся, ризы и старух шушуны, свечек пламенем снизу, слабо озарены. А на улице вьюга все смешало в одно, и пробиться друг к другу никому не дано. В завывании бурана потонули тюрьма, экскаваторы, краны, новостройки, дома. Клочья репертуара на афишном столбе и деревья бульвара в серебристой резьбе. И великой эпохи след на каждом шагу, в толчье, в суматохе, в метках шин на снегу, в ломке взглядов, симптомах вековых перемен, в наших добрых знакомых, в тучах мачт и антенн, на фасадах, в костюмах, в простоте без прикрас, в разговорах и думах, умиляющих нас, и в значении двояком жизни, бедной на взгляд, но великой под знаком понесенных утрат. Снег идет густой, густой, в ногу с ним стопами тени, в том же темпе, с ленью той или с той же быстротой, может быть, проходит время. Может быть, за годом год следуют, как снег идет, или как слова в поэме. Может быть, проходит время, может быть, за годом год.